Теперь вы полноправный гражданин Российской Федерации. В первую очередь, да, спасибо России, что приняла меня. А нынешний флаг Украины, если вы его представляете, это шведский флаг. Вы просто деграднули в своем образовании лет на сто назад из образованных светских советских людей снова безграмотных крестьян. Ты можешь его заснять это видео, но перекинуть, допустим, или. Виложить його ти уже сразу не зможеш, тому що нестабільна связь, привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це Свіжий огляд російської антипропаганди тут ми вам розказуємо про відчай та паніку, яка продовжує ширитися московськими болотами. Але про все по черзі не забувайте, друзі, лишати свій лайк для поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал лайк, Коментуйте почути і побачене, і звісно, отримайте насолоду. І в Росії свято нагорода великого патріоту федерації. Такого собі американця Деніела Мартиндейла. Нагороджують громадянством Росії, прям передають це так, як це якась неймовірна відзнака. Він був шпигуном, шпигував в інтересах Росії цілих два роки, перебуваючи на неокупованих територіях Донецької області. Завербований агент передавав Росії координати українських військових об'єктів, чим неймовірно, і пишається пізніше. Його вивезли російські спецслужби. Ну а Пушилін, чи Пушилін, особисто подякував за неоціненний вклад в перемогу Росії. От тільки пана так. А яка саме перемога? Ну тобто, те, що агентів ФСБ і не тільки більш ніж достатньо на території України, на жаль, ми знаємо. Але наскільки вони допомогли Путіну перемогти, починаючи із самого Медведчука, чи не зарано все ж таки почали роздавати американцям російське громадянство? А раптом все розвернеться геть в інший бік, і сам Деніал Мартінейдл захоче не тільки втікати із Росії, а ще й зрадити Росію і продати важливу інформацію Америці. Тепер ви повноправні гражданини Російської Федерації даний факт підтверджує ваш паспорт. Добро в пожаловати сім'ю. Дякую. союз. Історія Деніла. она очень интересна и она действительно является важной составляющей в плане освобождения отдельных населенных пунктов в территории Донецкой Народной Республики. И, конечно же, Дэниел оказал неоценимую помощь в плане сохранения жизни как наших гражданских лиц, так и наших бойцов. Поэтому здесь только слова благодарности. Паспорт вручается по указу президента Российской Федерации как высшая форма государственной благодарности как знак особого доверия и уважения. Мы ценим действительно тех людей, которые просто думают и мыслят, и разделяют с нами те ценности, ну, которые для нас дороги, которые превыше всего. Считаю целесообразным наградить вас одной из высших наград Донецкой Народной Республики, Орденом Республики, абсолютно заслуженно и абсолютно по делу. Поэтому мои поздравления. В первую очередь да, спасибо России, что приняла меня. Эта мечта для меня вселилась в сердце 10 лет назад. Убеждение, что Россия – это не только мой дом, но и моя семья. Я чрезмерно рад, что это не только теперь в сердце, но и по праву. Да поможет мне Господь. Буквально днями, коли відбувалася та сама прес-конференція Дональда Трампа, коли він розповідав про 50 днів для Путіна, там поруч знаходився і генсек НАТО Маркрюте, дивовижний дипломат, та політик, ну і звісно, людина, із надзвичайно. Тонким почуттям гумору саме тоді він дав оцінку і перемовній делегації від Російської Федерації, зокрема мединському, мовляв, просили від росіян відправити серйозних людей. Ну, зокрема, мова йде про війну і мир, майбутнє. А Росія як каже Марк Рюти відправила якогось історика, який розпочав історію із 1250 року, показуючи, що все в Росії ну абсолютно смішне. Оця хвороба істориків і переписаної історії цієї хвороби хворіє Путін і безліч російських експертів. Ну от здавалося б, яка кому нахрен сьогодні, в липні 25-го року, щодо іство історії творення нашого прапора? Як він з'явився? Що він символізує особливо для росіян? Ніколи ми в Україні не обговорювали питання створення і виникнення російського прапору, тому що плювати. Плювати це ганчірка, нам не цікаво, а росіяни розгалагольствують. Виявляється, що український прапор насправді шведський. Господи Боже мій! То Ленін нас створив, то прапор шведський, ну і далі зараз, друзі. Ви прослухаєте екскурс історії, який ви ніколи не зможете використати, який ніколи не буде для вас корисним. Але ще раз і ще раз це як аргумент, чому так важливо вивчати історію. Бо росіяни, які не вивчають їх. Даже легко ушукать, потому что те, кто знает историю, умеют нею ее манипулировать. А нынешний флаг Украины, если вы его представляете, это шведский флаг, как раз, да, и он у них присутствует у националистов всех мастей со времен битвы под Полтавой, потому что, да, да. Ну это именно шведский, потому что видите, война, во-первых, битва под Полтавой, да? Казалось бы, Россия и Швеция воевали под Полтавой. Это на территории современной Украины. 1709 год. Предательство части украинской элиты, как бы сейчас сказали, во главе с Гетманом Иваном Мазепой. Да, что Пушкин тоже в своей поэме Полтава отразил. И, собственно, с тех пор уже тянется очень много. Ориентация вот части украинской, ну, назовем так, буржуазии на Запад, с тех времен именно, да? Ну, и, соответственно, ориентация других на Восток. А вот вы мне можете сказать в 709 году, 709 год, 1709 у нас Саль Петр. А что из себя тогда представляли украинские земли в виде вот, юридическом? Может кто-нибудь сказать? то Кто представляет времен Богдана Хмельницкого была Гетманщина? Это и, и Гетманы, э, то есть ну, Богдан Хмельницкий, он, так сказать, сначала, так сказать. Ну, покороче, да, и так. Украина тогда состояла из пяти частей. Ну, то, что сейчас называется Украиной, да. 1654 год была Переславская рада. Наверное, в школе проходит, где то значит, часть украинских земель во главе с Богданом Хмельницким, они приняли, как это, пошли под руку московского царя. Мы воевали с Польшей после этого. Поляки считают, что это их территория. Поэтому мы, типа, приняли к себе повстанцев. Так же, как ДНР и ЛНР, один к одному. Царь долго не хотел, потому что не хотел именно воевать с Польшей из-за этого. Да. Но, тем не менее, мы с ними 13 лет потом воевали. И, в общем, граница сложилась по Днепру. После этого, между, к времен Петра Первого, вот если Днепр брать, да, то слева левобережной Днепр, это Северная Украина была наша, а Южное Крымское ханство вот то, что сейчас называют Новороссии, это была дикая степь, где никто особо не селился, потому что постоянно набегали Крымчаки, и они всех там ночи. Крымское ханство было в составе ну, под Османской империи. Можно так сказать, что весь север Черного моря была Турция, да, управляемая Крымским ханством. Наша Украина, после того, как она частично вошла с левого берега Днепра в наш состав, делилась тоже ведь на две части. Значит, вот как сказал товарищ, часть была, назовем так, автономной, как вот ДНР, ЛНР. Это были казачьи земли. Вот кто такой был Богдан Хмельницкий? Он был полковник казачьего войска, да, который восстал против поляков и потом на Раде, на Совете присягнул царю. Да. У них была автономия. Что это означало? Казаки выбирали. Казаки как бы делились не на деревни, не на села, а на полки. Вот скажем, этот город, это такой-то полк. Да? Деревня називалась сотні. У нас на Дону було у російських козаків також примерно. Да? Там станиця, хутор і так далі. Країни немає, прапору немає. Що немає ще правильно мови. Ну куди ж без цього? Але тепер час для тікток-експертів, які стверджують, що наша мова це просто пародія на мову, це щось несерйозне. Що, мовляв, коли розмовляєш мовою, вона смішно звучить, включаєш будь-який фільм. Навіть фільм Жахів чи будь-що про апокаліпсис. І все одно буде хіхі -хі смішно наша сцена із КВН. Знаєте, здавалося б, що в якісь попередні роки ну, можливо можна було б образитись. Можна було б сказати, що а тата -та, як вести таку риторику? А з іншого боку, коли не існуюча країна без власного прапору, мови, культури нас не існує, ми взагалі русський братський народ. Але при тому ми обіцяли Другу армію світу. Та хочеться і сказати, та пофіг, вам смішно смійтесь. Ти бачиш, що сам Путін відібрав у вас так багато років життя, а сміх, хоч ненадовго його продовжує. Ви маєте? Ви мусите обов'язково бачити захід сонця вашої країни і розвал Російської Федерації, про який я буду розповідати, хоч і смішною, але українською мовою. А, ви замітіли. насколько украинцы стали грамотными. Ну, потому что, во-первых, давайте начнем вот с этой мовы. Давайте честно скажем друг другу. Ты когда на ней разговариваешь, она звучит не просто странно, она звучит смешно. Ну, серьезно, ну, какая-то пародия. Включи любой фильм или сериал на мове, он моментально перестает быть серьезным. Хоть там про апокалипсис снимай, все равно будет выглядеть, как сценка из КВМ. И все равно, несмотря на все вот эти законы, запреты, мовные патрули, у большинства украинцев родной язык русский. Даже в этих комментариях, где они якобы пишут по-русски ради нас, мы понимаем украинский, не старайтесь. Только давайте не верем себе. Они пишут на русском, потому что думают на русском, ругаются на русском, дома между собой говорят на русском. А в школах учить его перестали. Вот и результат. Они на русском теперь писать не умеют. А на украинском никогда не умели. На литературном. Правда? А сейчас грузины и армяне, для которых русский второй язык, пишут и говорят гораздо грамотнее, чем эти патриоты, которым он родной. Ну честно, разве это не стыдно? Государство не дает вам учить русский, я понимаю. Но учебник русского языка, вы сами купить не можете, что ли? На свои, из честно заработанных на европейских клубничных полях. Или это уже выше ваших интеллектуальных сил? И что теперь получается? Они стали безграмотными, но украинскому грамотно писать не могут, потому что на самом деле его не знают. А то, на чем они говорят, это даже не мова, не сюржик, это какой-то сельский карикатурный набор звуков, которые они выдают за родной язык. Ну, потому что украинский литературный никто не знает. И при этом на русском они теперь тоже не могут писать. Вот и получаются перлы уровня «Расскажи», «Надо Билла, «Ничего вы не понимаете». Да, вы серьезно, ребят? Вы просто деграднули в своем образовании лет на сто назад из образованных светских советских людей снова безграмотных крестьян. И это самое грустное, что вы этому рады. Воу-воу-воу! Выявляется, что ТикТок – это не только зло. ТикТок – это еще и майданчик для неплохих раздумий. Он один из тамтешних экспертов. Думає на тему, а чого це в різних російських регіонах тепер популярно глушити інтернет, тобто вимикати зв'язок. Мовляв, люди дізнаються з допомогою інтернету правду, а от коли глушить, нічого не дізнаєшся. Телебачення під владою, а отже, контролюється, а отже, цензурується, показують не те, що насправді відбувається, а те, що вигідно владі, і це кажу не я. Це інформація від TikTok експерта з Росії. Здається, що сам факт того, що останнім часом а інтернет вимикають з декількох причин: і через безпілотники, і через цензуру, це викликає супротив і, навпаки, гнів росіян. Вони починають теж виходити зі своєї коми і задавати додаткові правильні питання: а що ж таке? Що ж велика країна, яка збиралася провести легесеньку-коротесеньку СВО. Теперь чемусь, вымыкая интернет. Всем привет, друзья. Хочу ответить на такой вопрос. Мне здесь задавали. Ну, может, что-то уже снимал этот ролик и не снимал, но я хочу а, дать ответ этому человеку. Он мне задал такой вопрос. А для чего, говорит, глушут интернет в разных регионах нашей страны? Ну, попытаюсь ответить, разъяснить. Смотрите, телевидение, оно уже давным-давно все под властью показывают именно то что хотят показать ну власть там пропаганду не пропаганду и так далее вам никто никогда не покажет что в том или ином регионе там идет там допустим митинг или протест какой-то э, людей правильно вот в Алтай митинг был показали по телевизору нет не показали и не покажут мы все это узнаем только через интернет то есть повлиять на социальные сети, допустим, ТикТок, Ютуб, Фейсбук, Инстаграм, Телеграм, власти они не могут, потому что это не принадлежит им. Что они могут сделать? Они могут только замедлять интернет. Для чего? Для того, чтобы, допустим, где-то в том или ином регионе происходит митинг или протест, чтобы люди не могли вести прямую, допустим, трансляцию, чтобы люди не могли, допустим, сразу ну, допустим, снял видео и сразу его выложить, чтобы видео не грузилось. То есть, если ты сможешь выложить, допустим, через дней там 5 или 10 там выложишь, когда все уже утихнет, когда людей, допустим, разгонят, ну и так далее. То есть, для этого и глушится интернет, замедляется, точнее, так сказать. То есть, я думаю, что я дал ответ на этот вопрос, разъяснил, для чего это делается. Для того, чтобы люди не были сплоченными, чтобы люди не могли друг другу сразу перекинуть видео, допустим, кто-то в другом городе живет, да, чтобы поддержка там была. То есть ты можешь его заснять, это видео, но перекинуть, допустим, или выложить его, ты уже сразу не сможешь, потому что нестабильная связь с интернетом. То есть для этого и делается, а то есть контроль над людьми. І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас категорично обов'язково лишити свій лайк, таким чином підтримуючи всю нашу роботу. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути і побачене і звісно, не забувайте, що ви дуже легко можете підтримати роботу всієї команди youtube каналу Курбанова Лайф. Всі реквізити для цього ми лишаємо в описі до нашого випуску або Ставайте спонсором YouTube-канала «Курбанова Лайф». Вся информация на головній странице нашего канала. Берегите себя, берегите Украину. До встречи!